Фильм Эльдара Рязанова «Ирония судьбы» или «С легким паром» для многих россиян стал одним из символов Нового года. А песня «Тихорецкую», которую для картины записала Алла Пугачева, остается популярной до сих пор. В своей оригинальной манере ее исполняли Владимир Высоцкий и группа «Ногу свело». Посмотрим, как ее споют жители края. На Тихорецкую состав отправится, вагончик тронется, перрон останется. Стена кирпичная, часы вокзальные, платочки белые, платочки белые, платочки белые. Платочки белые, глаза печальные. Начнет выпытывать в купе курящие про мое прошлое и настоящее. На брустре короба пусть удивляются, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я, вас не касается. Откроет душу мне матрос в тельняшечке, как тяжело-то ему жить, бедняжечки. Сойдет на станции и не оглянется. Вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется. Вагончик тронется, перрон останется. Одна девчоночка сижу, не грустная, и только корочка в руке арбузная. Ну что с девчонкою такою станется? Вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется, перрон останется.